Как вы к Сталину относитесь? Сугубо отрицательно. Только отрицательно. Лучше, чем Гитлеру, но все равно это убийца и негодяй. Вот разберем эту тему. Давайте. Боже, яке кончене. Приїжджайте, землячки, будуть файні хропачки, буде купа перегною, гарно вродять бурячки. Здравствуйте. Доброй ночи и вам. Откуда вы будете? Я из Киева, а вы? Я из Курской области. Надеюсь, не в той части, которая оккупирована украинской армией? Нет, рядом. Понял. У вас не объявляли эвакуацию? Нет, у нас нет. Но она частично там была проведена в деревнях там поблизости, а так нет. Ну, понятно. Меня Марк зовут, вас как зовут? Меня зовут Павел. Павел. О чем беседуете, Павел? О религии, о политике, о Сталине, о войне. Ну, как пойдет. Прекрасно. Все эти темы меня вполне устраивают. Может быть, есть какие-то вопросы? Вопросы. Как вы к Сталину относитесь? Сугубо отрицательно. Только отрицательно. Лучше, чем Гитлеру, но все равно это убийца и негодяй. Вот разберем эту тему. Давайте. Вы хорошо знаете историю сталинизма, вот этого периода СССР? Ну, я думаю, никто хорошо ее не знает. Но, скажем так, немного знаю. Я сейчас вам расскажу вкратце о репрессиях. У меня бабушка репрессирована, и в 90-м, по-моему, или 91-м ее вызвали в Курск. Ее, короче, признали, как это называется? Реабилитировали. Признали жертвой, да, необоснованных репрессий. Да. Так вот, она когда приехала в Курск, ей там дали эти документы, вот эти ее дело рассекречено, и там еще другие люди были, чтобы получить эти деньги, там они должны были какие-то документы оформить. Так вот, вот этот следственный орган, там говорилась цифра 1,5 миллиона человек жертв репрессий. Это официально в Курске в МВД она получила этот документ. 1,5 миллиона. И она входила в число этих 1,5 миллиона. Это и расстрелянных, и незаконно репрессированных. Вот, когда говорят про Сталина, что какие-то там миллионы он расстрелял, я всегда задаюсь вопросом, бабушка мне врет. Так вот, я почему на бабушку сделал акцент, сейчас вы поймете. У меня бабушка после войны устроилась работать налоговым агентом, и когда она принимала документы молодой девочкой, да, а баба была ушлая, прошлый налоговый агент, и, видать, у нее там были растраты, и она ей там подпихнула, по-быстрому ей сдала все дела и уехала. И потом, через некоторое время, пришла проверка, и она обнаружила эту растрату, и повесили все на нее. А растрата была настолько незначительной, что в эти голодные годы, послевоенные, за неделю или за две по родственникам собрали эту сумму, до суда успели собрать, чтобы смягчающее обстоятельство было, что ты на место положил эти деньги, да? Так вот, я про что? Почему она явилась из уголовной статьи, обыкновенная уголовщина, почему-то она стала жертвой сталинских репрессий политических. Знаете почему? Почему? Ее отец был репрессирован, опять же, не Сталином, а по навету местного председателя колхоза, по его навету, и подговорил людей, чтобы дома его занять. Вот, опять же, там Сталин ни при чем. Сталин ни при чем. По этому навету. Вот этот местный председатель колхоза и еще там кое-какие людишки его оклеветали. Вот, и его забрали отца. И повесили клеймо «Враг народа». И когда бабушку мою судили, там прокурор
зачитывал и указал на то, что она является дочкой врага народа. И этот стенографист записал эти слова. И когда архивы вскрыли, посмотрели, вот именно эти два слова явились, что как бы по политическим причинам ее, не по уголовным, а по политическим. Вот эти либерасты в 90-е годы, которые пришли, они просто изыскивали и вытаскивали вот этих всех уголовные статьи, хоть как-нибудь, чтобы замазать, ну, чтобы побольше было репрессий. Они вот это все высасывали из пальца. Понимаете? Вот Теперь я вам расскажу историю своей Поэтому семьи. бабушка моя получила именно Понял. вот такие. Да. Теперь я вам расскажу историю своей семьи, связанную со сталинизмом. Родной брат моей бабушки был в 30-е годы одним из секретарей Черниговского обкома партии, секретарем по промышленности. В начале 30-х, когда арестовали его друга, было собрание, и он сказал, что обвинили его в троцкизме, да. Брат моей бабушки встал на собрании и сказал, что я знаю этого человека, прекрасный человек, никаких левых, правых уклонов, никакого троцкизма я за ним не замечал, хотя я с ним очень близко знаком. Друга, конечно, не выпустили от этого. Я вот не знаю подробностей, посадили или расстреляли. Брата моей бабушки уволили с работы, исключили из партии, и он стал преподавателем. Это был 32-й или 33-й год, я точно не помню. А в 37-м или 38-м году его снова вызвали. Да, и тогда на него завели дело, но выпустили, так как не нашли в его действиях никакого преступления. Все пока все нормально, да? Когда его арестовали в 37-м или в 38-м году снова, он сказал, ребята, вы же видите, тут вот решение о том, что в моих действиях не было никакого уголовного преступления, ничего страшного. Да, я высказался, я вступился за друга. Его расстреляли, обвинив его в троцкизме. Хотя он не был троцкистом, ни в коем случае. Просто да. Его жену, его жену сослали в так называемый Алжир, да, жен репрессированных. Она там отсидела 10 лет. Выжила она только потому, что она была очень красивой женщиной и приглянулась начальнику лагеря. Впоследствии, когда она надоела, он ее сменял у начальника соседнего лагеря, которому она тоже понравилась, на лошадь. Их сына забрали в детский дом. Естественно, с братом бабушки я знаком не был, его же расстреляли давным-давно. А бабушку, а его жену я помню. Она приезжала к нам, жила у нас. Такая сухая, как щепка старушка. Непрерывно курила одну беломорину за другой. Вот так сломали жизнь целой семьи. Это Просто было, так. я так понял, 37-38 год. Да. Время ежовщины, что называется историки Не ежовщины. знаю. Сталин Так ничего вот, не знал, да? Послушайте, мы сейчас по фактам, что там знал, не знал. Не. Когда вскрылось вот эти все подтасовки, Ежов хотел же там выслужиться, Да. его осудили и расстреляли. И после этого Сталин, пересмотрев все дела,
Нет, никто не был пересмотр пересматривал дел, и дела. была большая амнистия сравнительно, приблизительно с 53 годом. Про эту амнистию никто не говорит Никто почему-то. не говорит. Как-то так получилось, что бабушка под амнистию что-то не попала. Ежова сместили. Смотрите, Не сместили, его расстреляли. расстреляли, да. Ну, Да, Сталин вот любил... именно за эти дела. Сталин любил тасовать колоду, это правда. Дело в том, что... И потом Одну секундочку, давайте уже... Сейчас я Хорошо, договорю. я Дело в том, дослушаю что вас. единовластным, и вот он эту власть аккумулировал у себя в руках целиком и полностью только в 1941 году. Мгм. Там у них была партийная борьба. Точно. И валить все на Сталина – это неправильно. Он не был ангелом. Партийная борьба, говорите. Да. Партийная борьба. Каждый выслуживался как мог. Понятно. И Сталин потом перед 41-м еще вот это, что называется, чисткой верхушки, это и была борьба. Ага. Не Сталин ли назначал того же Ежова? Конечно, Сталин назначал. Сталин назначал. Сталин. Перед Ежовым кто был? вы Абакумов? помните, Я не помню. помните про Щекотилу? Прикиньте, его на работу брали, и директор подписывал приеме его на работу, представляете? Директора надо казнить, наверное. Точно. А Нет, потом это выяснились разные эти, вещи. а потом, когда выяснились эти преступления, все за голову взялись. Кого мы здесь держали? Так, подождите. дело же- Когда Ежова брали на работу, он не был преступником. Мгм. Он потом стал преступником Потом. во время А работы. до этого не был. До Все этого понятно. нет. Ну, смотрите. Он когда стал на должности и почувствовал Я понял власть, вас, тогда я начал понял. совершать, Всё это тогда он- начал совершать преступления. Да, да. Поэтому судить надо не тогда. Нет, Вот смотрите. не Сталина, а конкретных исполнителей. Сталин-то ничего не знал. Он даже не ведал, что в стране такое творится. Его Ежова осудили и Ну, расстреляли за осудили. это. Перед этим Абакумова судили, расстреляли. Да? То есть он тасовал Естественно. колоду. Ну да, это нормальная ситуация. Это же и был принцип Смотрите. сталинский. И давайте по Смотрите. очереди. По Смотрите. очереди. По очереди. Вы Смотрите, слышите, что такое? вы мне, слыхали пока слово я все диалог? говорил, вы мне тоже вставляли Вы все. Вы мне слыхали, тоже все вы сейчас всовывали. Вы не не молчали, вставляете как слова. я. Вы пытаетесь Вы не полностью молчали, перебить как мою я. мысль. Вам неприятно слушать то, что я говорю, и вы пытаетесь это меня вам неприятно. перебивать Я и слушал. забалтывать. Я молча слушал. Нет, в какой-то Я момент ваш вы не рассказ- выдержали. А когда Хорошо, я начал я говорить, дам вам вы высказаться. начали задавать какие-то Высказывайтесь, вопросы. я слушаю. Так вот, слушайте, насчет того, что Сталин знал или не знал. Преступления, когда раскрылись преступления, тогда Ежов был осужден. Понимаете, когда все это вскрылось, все эти подтасовки. Сталину на стол ложились документы, где собственноручно эти люди, которые были осуждены, подписывались, что они там являются там английскими шпионами, там, что они там троцкисты, это все они подписывали. И эти документы Сталин видел. Понимаете? И подписывал, естественно, расстрельные списки. Потом, когда все вскрылось, Ежов был осужден и расстрелян. Еще, я почему вас прервал? Хрущев, который объявил о культе личности Сталина, есть такая история. Хрущев был... какая у него там должность он занимал? Ой, забыл. Ну, короче, большую должность там занимал. Московского райкома партии, а да, потом и вот эти расстрельные украинского ЦК. списки составлял. И Сталин его как-то просек, даже писал ему: ты там что-то попроще себя веди, потише, мол, это делай. Он же самый первый готов был расстрелять все и вся. У меня дед про него говорил, про Хрущева. У меня дед латыш был, участвовал, кстати, в вооруженном восстании против советской власти. Ну, то бишь, это лесные братья, знаете? Да. Вот. Так он говорил всегда про Хрущева. Я помню это с детства. Он говорит: Хрущев – это ничтожество и мразь. Ну, там, по-латышски как-то. Вот. С акцентом. Почему? Потому что он служил своему господину как шапка. А потом, когда господин умер, он стал лаять на его могилу. Почему он при жизни на него не лаял?
Поэтому Хрущев не мужчина, и слушать его нельзя. Итак, я не снимаю с Хрущева никакой вины. Хрущев был таким же палачом и убийцей, как Сталин, как Берия, как Ежов, как Аввакумов. Заметьте, что-то как-то так получается, что Сталин ставил, вот кого не поставит, становится палачом и убийцем. А Сталин совершенно не виноват. Когда человек управляет государством, он отвечает за кадровую политику. Он их ставил не на... Чикатило просто его на работу брали. Его не брали решать на этой работе судьбы людей. Его не брали на работе подписывать или не подписывать расстрельные списки. Поэтому, естественно, за все, что происходило в СССР в те годы, виноват не только Сталин. Как говорил, помнится, Довлатов, все мы упрекаем товарища Сталина, и есть за что. Но кто написал 4 миллиона доносов? Конечно, все общество советское тех времен было развращено, и его превратили за очень короткое время в стаю гиен. И люди писали друг на друга доносы. Но это же надо было суметь сделать людей нелюдями. И это сумел Сталин. Он так подбирал кадры, такова была его кадровая политика, что только негодяй и подонок мог подняться. До 20-х годов, когда стал Сталин секретарем, хотя это еще и не считалось ключевой фигурой, люди не были развращены, которые в 30-е годы топили офицеров в проруби, прибивали крестьян, подавляя восстание, прибивали христиан и детей, и женщин к воротам в 20-е годы при Ленине. В 20-е годы... К Сталину припишем? Еще раз. В 20-е Сталин годы... развратил. Еще раз. В 20-е годы шла кровопролитнейшая гражданская война. Красный террор, белый террор. И все как будто соревновались между собой в том, кто более жестокий и кто большая нелюдь. Тут сказалась многовековая ментальность российского народа. Это правда. Так их воспитывали цари, такими они и остались. Но Сталин этого не пресекал, а наоборот культивировал. Он выбирал самых мерзких и ставил их выше. Чтобы пройти еще выше, надо было еще глубже руки погрузить в кровь. Еще раз повторяю, я не обвиняю одного только Сталина. Но Сталин – это упырь и нелюдь. Вот сейчас у вас новый такой, Путин. Такая же мерзость и нелюдь, которому тоже плевать на судьбы людей, у которого тоже руки, ну если у Сталина были по плечи, то этого пока только по локоть. Россия умеет выбирать таких нелюдей, что потом весь мир содрогается. Ленин это был тоже мерзость. Возьмите его письма, убивать, вешать как можно больше. Кстати, насчет Сталина один вопрос. Что вы скажете про расстрел польских офицеров? Про расстрел польских офицеров. 22 тысячи польских офицеров. 22 тысячи польских офицеров были казнены, расстреляны в двух местах. Катынь, не Хатынь, а Катынь. И еще второе Медвежье, урочище Медвежье. И еще мелкие расстрелы были в других местах. Это те польские офицеры, которые во время захвата Польши Советским Союзом по приказу своего правительства сдались в плен, не стали воевать с Красной Армией под обязательство
Советского Союза, оставить их в живых и не применять к ним репрессии. И вот их всех расстреляли. Просто взяли и расстреляли по приказу Сталина. Тут уже отвертеться не получится. Нельзя сказать, что он не знал, это его личное распоряжение. Что расскажете про Катынский расстрел? Ну, я это не изучал. Это одно из международных преступлений Сталина. И Советский Союз долго скрывал это, утверждая, что это немцы расстреляли. Но впоследствии пришлось признаться, что это не немцы расстреляли польских офицеров, что к приходу немцев они уже были расстреляны. Это подтверждается многочисленными фактами, уликами и так далее. Вы не считаете, что это страшное преступление? Обещать людям жизнь? А кто это доказал, что это не немцы расстреляли? Это Советский Союз признал это гораздо позже. В годах 80-х или 70-х. Давайте посмотрим. Сейчас посмотрим просто. Это же легко проверяется. Сопроводительные материалы, ну, то есть одежда. Катынский расстрел. Читаем. Катынский расстрел. Катынский расстрел. Военное преступление, массовое убийство польских граждан, в основном пленных офицеров польской армии, осуществленное весной 1940 года. Расстрелы производились по решению специальной тройки НКВД СССР в соответствии с постановлением Политбюро ЦК ВКПБ от 5 марта 1940 года. Расстреляно было, 21 857 человек. Чуть меньше. Теперь про то, что... Так... 26 ноября 2010 года Госдума России приняла постановление о Катынской трагедии и ее жертвах, в котором признает, что массовый расстрел польских граждан в Катыни был произведен согласно прямому указанию Сталина и других советских руководителей и является преступлением сталинского режима. В 2010 году. Добрый дядечка Сталин. Ну-ну. Скажите, почему приказу ВСУ так действует на территории Курской области? Как? С мирными жителями. Смотрите. Еще раз. Я пока ничего не увидел. Еще раз. Так. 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 Это девочку они кидают в машину. Это Суджи. Я вижу. Смотри, вижу. опа, вверх тормашка. Опа. Так, вижу. Как барана. Так. Сейчас будут пожилого человека автоматом избивать. Так, я смотрю. Их больше не нашли. Пока их нет в обменном фонде. Так. Смотрите, сейчас будет бить автоматом. Смотрю. Смотрите, автоматом бьет. Смотри. Вижу. Вот такого человека, как вы, пожилого. Да, я вижу. Вот еще мальчика закинули. Закинули. Это чей приказ? Итак, внимание. Меня это больше волнует, чем вот эти офицеры. Забудем знаете что? Вот эти офицеры в 20-е годы... Я все понял, все. Вы просто решили оправдывать Сталина. Захватили территорию России, вы спросили меня про Курскую область. Вы спросили меня про Курскую область, я вам отвечу. Я это видео вижу впервые, но я верю, что это действительно там, судя по лентам, это украинские солдаты. Я могу еще вот этот человек, который вел девочку, и он в плену, и я могу рассказать, его допрашивают, почему ты это делал. Он это все рассказывает. Это с его камеры. Одну секундочку. Как вы понимаете, то, что говорит пленный, видео с его камеры. Одну секунду, давайте по очереди. То, что человек говорит в плену,
Он ничего не говорит, его не он говорит, я ничего не знаю, это мне дали кого-то куда-то перевести. Понял. Итак, все, что говорит человек в плену, нельзя к этому относиться. Не он ваше говорит, он ничего не говорит, не ваше но факт, плен. что он в плену. Еще раз. И он ведет себя по-другому, не так грубо. Он ведет себя как опущенный теленок. Еще раз. То, что говорит человек в плену... Он не говорит ничего, я говорю, видео за него вам говорит. Невозможно, вас корежит от правды, вы начинаете Я вам перебивать. говорю, что он не говорит ничего. Видео за него Хорошо, это говорит. Он не говорит. Это у него изъяли видео. Итак, вполне допускаю, обратите внимание, этих людей не убили. Нет? Их не убили. нет, этих людей. Еще раз. Если бы их хотели убить... Его избивали вот дулом автомата. Я вот слышал шею, вас. Вот этой железкой, я дулом слышал вас. Еще раз. Я слышал вас. Такого пожилого, как вы. Я слышал вас. Дайте мне ответить. Что слышал? Ты видео видел? Я видел видео. Мы разве на «ты» переходили? Прикинь, я в Киев приеду, что-то и буду вас, тебе дулом автомата. Что-то вас скорежит. Нормально будет? Еще раз. Итак, эти люди, мы не знаем, что за люди, что они делали. Расскажу, что. Можно я доскажу? Что они сделали? Мы не знаем, что это за люди. А вы знаете, что сделали офицеры? Еще раз. Что... Подождите. Это были пленные. Вы знаете, что сделали эти офицеры? Итак, которые давайте-ка одну секундочку. Успокойтесь, пожалуйста. Подождите. Если вы не будете перебивать и дадите мне ответ, вы же не даете мне отвечать. Не даю, конечно, не даю. Не даю, если вы еще раз, вам первое предупреждение. Хоть что сделали мирные люди, бить их автоматом нельзя. Согласен с вами. Согласен с вами. Это преступление. Согласен с вами. Отвезти в следственные органы. Согласен там с разберутся. Вами. Еще раз. Согласен с вами. И еще. На территории чужого государства ты зашел, военный. Что они сделали? Что они должны сделать? Если они оказали тебе вооруженное сопротивление, их просто застрелят. А они сидели дома. Кто вам это сказал? Девочка. Что сделала девочка? Не знаю. Может быть, она с ножом бросилась на солдата. Мы не знаем. Это стреляет сразу солдат. Стреляет в упор. Нет. Это его право. Это девочка. Он не стал стрелять в ребенка. Сразу стреляют в упор. Нет, это ваши стреляют сразу. Это может быть, она с ножом сбросила. Ваши солдаты. А почему она не должна с ножом броситься, если ты враг? Я согласен с вами. И было, если бы она бросилась, было бы справедливо, это если бы он ее застрелил. Вы перебиваете меня. Вы меня из дома забрали. Еще раз, вы меня перебиваете. Я вам сейчас... С ножом, чтобы броситься, одну надо прийти на блокпост. Я не уверен, к ним зашли домой и забрали из дома. Раз. Я буду тебя перебивать. Тогда идете нахер. Пошел ты тут. Опять будете подгорать, ругаться. Почитали про польских офицеров? Да, кстати, я прочитал про польских офицеров, но вы упустили один момент. Что сделали в 19-20 год поляки, то бишь польские офицеры, которые там где-то 100 с лишним тысяч попало в плен после неудачной войны советско-польской, да? И Сталин, кстати, руководил этой операцией. Вот. И 35 тысяч, ну, по разным оценкам, плюс-минус, кто меньше, кто в историке, были замучены, жестоко замучены в лагерях в этих. Просто жестоко, простых солдат, вот, простых вот этих призывников. Вот. И ставить расстрел польских офицеров, опять же, он не носил такой характер, что вот в одном месте, где-то там сколько-то в двух местах. Тех расстреляли. Именно вот так вот расстреляли в затылок. Не в затылок, не все в затылок. Именно этот расстрел, он был очень засекречен, там что за что, и это историки относят как месть Сталина вот за этих 35 тысяч замученных. Как интересно. Так вот, если Сталин, он кровожадный диктатор, то давайте поляков тоже обвиним в чем-то. Итак, внимание. Я не собираюсь обелять поляков, которые, кстати, не расстреляли 35 тысяч или сколько-то тысяч. Зверски замучили. Ну, это ж...
кто-то говорит зверски, значит, может быть, люди Не-не-не, умерли от ран, от болезней. Еще, посмотрите, вы не слышите это меня? Алло, сейчас, подождите. Это давайте на я государственном... доскажу. Потом вы скажете. Подождите. Вы, Это... Смотрите, вы опять будете перебивать, опять пойдете нахер. Подождите, сейчас скажете. Это не так вот, что вот как-то, да? Это ничего не засекречено. Это наше государство до сих пор наши политики, у них это камень преткновения. Поляки не признают этого ничего, а кидают в информационное пространство вот этих расстрелянных офицеров. А наших солдат 35 тысяч, они говорят, ну да, там было, они там умерли от оспы, еще от чего-то. Так есть документальные кадры, как они содержались, а как содержались другие военнопленные. А именно советские содержались именно так, понимаете? И есть доказательства, ну над этим работают следственные органы не один десяток лет, понимаете? Все. Поэтому вот это так, это не просто так. Поэтому я не за Сталина, я против Вы лжи. за Сталина. Я против лжи. Вы сталинист, понимаете? обычный гадкий сталинист. И еще, я гадкий сталинист. Да. У вас даже вы портрет опять на меня Сталина повесили. стоит. Подождите. А вы Сталин не гадкий кровавый человек? тиран. Подождите. Нет, давайте теперь по мне очереди. кажется, теперь я скажу. Я дам вам время сказать. Которые это вы не правительство умеете вести диалог или нет? И получили они по заслугам. Вы диалог понимаете? Вести умеете или нет? Почему не они кровавые? 35 тысяч Еще раз. молодых ребят. Диалог вести умеете или нет? Молодых пацанят были зверски замучены. Голодом, холодом и болезни. Без медицинской помощи. Без нормальных листами от выкопана яма или железо сверху постелен. И это все. Это снег, вы делается зима. Перед своими зрителями. Понимаете? Такими же. Без я могу представить, что это за публика. Были замучены 35 тысяч. Я услышал. И после этого я должен обвинять. Я услышал. У меня жопа должна гореть за каких-то офицеров. Да. Нет, у меня жопа горит за русских. Точно. Но не за поляков. Понятно. Понимаете? Все? А если эти поляки сдохли, значит им, Сталину, было виднее. Понимаешь? А у меня за простых солдат, не за офицеров. Офицер это офицер, а солдат это простой солдат, такой как я. Точно. Понимаете? Вот за них, за этих мальчиков, у меня задница горит. А вот за этих, которые погоны себе зарабатывали, у меня не горит жопа совсем. Понял. От слова вообще. Понимаете? Поэтому не надо мне там рассказывать про кого, про какие-то... я все это изучил. Монолог закончен. Жопа остыла, могу говорить? Давайте говорите. Итак, вы говорите про 20-й год. С тех пор прошло 20 лет. Большинство тех офицеров или не офицеров, которые участвовали в гибели, как вы говорите, 35 тысяч бойцов Красной Армии в 20-е годы, давно уже или умерли, или были на пенсии. Откуда вы это знаете? Не перебивайте. Откуда вы это знаете? Вы не перебивайте, уточняю. Я не досказал. Нет, я не приму этот факт, пока вы не скажете, откуда вы это узнали. Офицеров польских расстреляли в 40-м году. Вы не скажете, откуда вы узнали. В 40-м году, а захватили в плен в 39-м. Ребят, я не включу. Слушайте, нахер. Это балабол абсолютный. Он забалтывает. Он найдет какой-то момент в том, что ты сказал, и не дает больше говорить пока. А вот пока вы мне не ответите, да. Господи, это блогер. Чтоб вы понимали. Это уровень российских блогеров. Кошмар. Моя жертва. Точно. Извини, ой, моя жертва. Ты будешь перебивать? Смотри, я сегодня беседовал с несколькими российскими блогерами и подолгу. Но я беседую с разными людьми. Но я не люблю бесед с дураками. Ты глуповат. А они были не глупые. Прощай.